сегодня приехали в великолепный город Староскол, город-герой Староскол. Насколько я знаю, вы являетесь хореографом и, в принципе, организатором батла Тверк, если не ошибаюсь. Судьей. Судьей, вот именно, все правильно. Ну, о городе мне мало что известно, потому что я приехала вечером, и я пыталась разглядывать в окно тачки что-нибудь, но я ничего не увидела, но зато увидела этот клуб, и увидела людей, которые умеют веселиться, крутая атмосфера. Мне нравится, что люди интересуются, то, что вот появились девочки, которые хотят побаться. तुरमा, सुरमा, सुरमा, नहीं पाते, तुरमा, это круто. Вот, и уровень они показали, я даже, честно, сначала не знала, даже кому это первое место. Вот, ну, круто, и мне хочется снова сюда знаю, вы являетесь победителем Тверк -баттлой. Ой, настроение просто замечательное. Тверк стал более популярным не только в России, а по всему миру. К нам наконец-таки приехал такой профессионал, как Настя Опасная. В общем, блин, я в восторге. Спасибо организаторам этого мероприятия. Было все просто круто.